Коша, друзья! С вами, как всегда, утренняя гимнастика, пластика в природе и я, Олеся Галькевич. А вот моя команда где-то запаздывает. Но пока мы их ждем, я вам расскажу, где мы с вами находимся. Это Кутузовский проспект, дом 25. И за моей спиной скрывается волшебный, сказочный мир добра. Любите ли вы театр так, как люблю его я? А если это театр кошек? Да! Но вы вовремя успели, и я рада вам представить мою команду. Знакомьтесь, Сашенька, Исай, Лизочка, Андрюша. И мы с вами сегодня отправляемся в путешествие с народным, любимым артистом России Юрием Куклачевым. Хотите отправиться в мир кошек? Да! Но для начала нужно загадать желание. Смотрите, вот здесь надо потереть носик у кошечки и у котика. И загадать обязательно желание. Ну что, готовы? А теперь вперед! Заходим. Заходим. Исай. Хорошо бродить по свету с карамелькой за щекою, а еще одну для друга взять кармашек про запас. Потому что всех нужнее и дороже, всем доверчивее и строже. В этом мире доброта, в этом мире доброта. Здравствуйте, Юрий Дмитриевич. Доброе утро, ребята! Спасибо, что пригласили. Приглашаю вас всех на урок доброты. Ребята, у меня к вам большая просьба. Придете сегодня домой, вот не начинайте сразу воспитывать своих домашних Васек и Мурок. Вот подарите своему другу свое внимание и заботу. И почувствуйте, как ваш маленький пушистый друг ответит вам своей нескончаемой привязанностью и подарит вам свою любовь. Ребята, любовь! Это не просто слово, ребята! Это огромное чувство во всем мироздании. Благодаря любви появилась Вселенная, появилась наша Земля, деревья, цветы. Ребята, мы с вами тоже появились благодаря любви. Да, поэтому научитесь любить самого себя. Тот, кто помог вам прийти в этот мир, тот вас очень любит и помогает в этом в жизни. А вы будьте внимательны, умейте сосредотачиваться, умейте концентрировать внимание. Смотрите, вот у кого дома кошечки, вот такой спустите игрушечку, можно вот мышку сделать, видите, у меня мышка, можно перышко привязать, а можно фантик или шарик. И вот, иди сюда, иди сюда. Видите, кошку не надо заставлять. Она все сама сделает. А давай сюда, давай. Вот дает, а иди сюда, иди сюда, иди сюда, иди сюда. А на лошадку запрыгивай. На лошадку запрыгивай сама.
Но долго, ребята, с кошкой играть нельзя. Вот так минутку, полторы и хватит. Она утомляется. Видите, как она сальто как крутит, а? Заставить же невозможно кошку. Вот скажи, скрути сальто, она не сделает. А вот так, видите, поиграли чуть-чуть. Поэтому, ребята, играйте. Вот когда играете во что-то, играйте просто не... А думайте, так и играю. О, у меня хорошо получается футбол. Или еще что-то. Или в какую-то игру. О, игра вам помогает искать себя. Вы меня поняли? Ищите каждую секунду, подключите себе. Это очень важный такой механизм. Искать в голове. У вас голова. Ну-ка, самый главный волшебник у каждого человека есть. Знаете, где он находится? Подняли пальчик вверх. Приложили к голове. Вот здесь, ребята, в голове у вас находится волшебник, который помогает вам находить свою мечту. Как этого волшебника зовут? Мозг. А мозг это просто серое вещество, мозг. Разрежь мозг. А что мозг дает? Что мозг? Ум. Правильно. Ребята, мысли появляются. Мысли, они появляются. И ваши мысли, вы знаете, у вас в голове появилась мысль. Она может оживать. Да. Вот дядя подумал построить дом. Решил. У него появилась в голове дом как, и он его построил. И у вас пусть в голове появится мысль, кто вы в этой жизни, что вы. Ребята, вот я еще вам одну киску покажу. Иди сюда. Темного. Вот, давай иди сюда. Иди сюда. Ой, иди. А он тоже любит это тоже. Все начинается, у кошек вся работа с игры начинается. Ой. Так, ну-ка иди сюда. Смотрите, вот. Ну, давай. А? Смотрите, вот как на лапки тянет. Так. Не. Можно даже музыку включить чуть-чуть. Тихонечко так. Ну, Шнурок, как ты там сидишь? Это кот Шнурок. Придете ко мне в гости, он вас шнурки развяжет. Сиди крепко. Ой. Видите, вот способность, он все время сидит. Молодец, иди сюда. О, молодец, похлопай, Шнурок. Вот заметьте, ребята, каждый свои способности. Один так делает, другой так. И вы тоже в себе ищите свои способности. Тогда все встали, подняли левую руку над головой и громко повторяем за мной. Слушаем внимательно, ребята. Обещаю перед своей совестью. Быть честным и справедливым. Обещаю никогда не брать чужого. Обещаю ко всем относиться как к самому себе. Обещаю почитать старших. Молодцы, ребята. Похлопали себе друг другу. Я вам всем, вы теперь участники школы доброты. Потому что вы только участвуете, только вступаете. Я вам всем даю орден. Спокойно, тихо все получите.
Так, иди сюда. Иди, помоги мне. Так, держи, у кого нет, давайте. Помоги, вот бери. Ребята, вам понравился урок доброты? Да! Надеюсь, что этот урок вы запомните на всю свою жизнь. Конечно! И самое главное, чтобы в вашем красивом, здоровом и пластичном теле было что доброе сердце, да? Да! Ну а теперь бегом переодеваемся и будем делать зарядку. Юрий Дмитриевич, наша программа называется «Пластика в природе». Пластик – это очень хорошо. Да, это утренняя гимнастика, где упражнения и движения мы берем от знакомства и общения с животным. Вот сегодня мы у вас в волшебном театре кошек Юрия Куклачева. И мы очень бы хотели вас спросить, как не вам знать все о кошках и о их пластике. И показать нам мастер-класс. Дело в том, что, ребята, я у кошек очень много научился. Смотрите, кошка, прежде чем встать, вот она поспала, встать, она начинает подтягивание делать, подтягивание. И это обязательно человеку очень важно. Вот вы проснулись и вот потянулись потягушечки, вот лежите в кровати, вам хочется спать. И вот я вам даю хорошее упражнение. Чтобы сон ушел, надо сделать так. Потянулся сначала левой ногой, рукой, потом правой ногой, потом руки потянул, и потом на мостик вы пытаетесь встать. Ой. Потому что кошка спинку так выгибает, а вы вот наоборот, вот так вот. Эх, встали, и сразу вам легко станет. И вы даете себе команду на старт. Внимание, встать! Оп, и встали. Пойдемте, я вам сейчас покажу. Поэтому надо уметь ощущать свое тело в пространстве, уметь чувствовать. Вот смотрите, представьте, что вы под водой. Давайте Раз, представим. под водой. И под водой у вас медленно вы идете. Представьте, вода. И вот так. А теперь ложитесь, к каждому коврику подходите. Вот. Подходим к коврику. Вот. И не резко, мягенько. Мягко под водой же так раз и рыбки. Затем смотрите. Опять все. Вот это упражнение. Вот волну такую сделали, волну. Всегда сделайте волну. Потому что каждое животное, оно чувствует себя, ощущает, оно готовится, что кто-то на нее нападать будет, она должна защищаться. Самое лучшее средство защиты кошки какое? Это ноги в руки и бежать. Юрий Дмитриевич, а нам нужно еще успеть сделать нашу утреннюю гимнастику в стиле кошек. Мы будем все ваши знания применять. Да, ребята? Да! Ну что, по коврикам скажем спасибо Юрию Куклачеву и до свидания. Ну что, моя пластичная команда готова делать зарядку? Да! Молодцы. А ребята возле телеэкранов готовы? Не слышу. А папы, мамы, дедушки, бабушки готовы? Молодцы. И нашу зарядку мы сегодня пополним новыми знаниями и умениями. Мы выяснили, что кошки очень гибкие создания. И что мы с вами будем развивать? Гибкость! Мяу. Правильно. Ну хорошо. Садимся по-турецки на свои коврики. Выравниваем спинку. Выровняли. С ровной-ровной спинкой. Ушками тянемся наверх. Молодцы. И как начинается утро у кошечки? Уши! Молодцы. Ну давайте сначала сделаем вдох. И вдох делаем через нос, выдох через рот. И еще раз делаем вдох и выдох. И давайте начнем. Потянемся, как кошечка. Раз, вперед потянулась. Два. Круглой спинкой поднялась наверх и распустила все свои коготочки. Вот как хорошо мы потянулись. Хорошо. А есть такая примета. Когда кошечка умывается, значит, в дом придут гости. Вы об этом знали? Да. Ой, какие вы у меня умные ребята. Ну, давайте начнем умываться, чтобы к нам много-много гостей приходило. Вы любите, когда к вам гости приходят? Да! Хорошо, давайте начнем. Умываемся. И раз, умываемся, два, три, мышцы шеи работают, четыре. А теперь в сторону. Раз, умылась кошечка, и два, начищается, чтобы ее гости увидели чисто и красиво. Становимся на 4 лапки.
Ребята, возле животик. И раз втянули, злая кошка, 2. И прогнулись 3, 4. Еще раз, 2 втянулись. 3, 4. Втягиваем живот, когда у нас кошка злая. Ну-ка, втянули. Шипит кошка. А вы умеете шипеть? Ну-ка, зашипели. Все зашипели. Ребята, возле телеэкранов шипим. Втягиваем живот и шипим. А ручки прямые, локти разогни, Андрюш. Вот, втягиваем. А теперь доброе. Мяу, сказали. Мяу. Кого я сейчас поглажу? Какая у меня самая красивая кошечка? Умнички, садимся на пяточки. А теперь кошечка будет пролазить у нас под забором. Вытянули одну лапку, потянули, другую. Приклеили наши пушистые лапки к полу и не сдвигаем ни в коем случае. И грудью мы сейчас будем касаться пола и выныривать. Приготовились, начали. И 1, 2, 3, 4. Молодцы. А теперь втягиваем живот и сделаем злую кошку. Втянули и опять посадили нашу пушистую пятую точку на пяточки. И пошли еще раз. И 1, 2, 3, 4. А теперь прибавляем еще вот что. И 1, 2. Сгибаем коленки, согнули. И головкой посмотрели вправо. Согнули коленки, посмотрели вправо. Влево что творится? Где мышка ходит? Ну-ка, давайте еще раз посмотрим. Перед носом мышка бегает. И раз вправо посмотрели, мышка побежала. И влево побежала. Молодцы, злая кошка. Не поймала мышку кошка. 3, 4 втянули. Посадили, сели на пяточки. Умнички. А теперь, ребята, мы с вами выучим танец кошки. Готовы выучить танец? Давайте, спрятались. Лоб прижали к коленкам. И должны получиться такие кругленькие спинки. Все прижали, круглые спинки. Хорошо. И сейчас кошечка у нас будет просыпаться. И 1, 2, 3. И прогнулась. 4. Лапка. Другая. Когти показали. И вперед. 1, 2, 3, 4. Круглая спинка наверх. И теперь 2 лапки распускаем. 1 и 2. Назад уводим ручки. И теперь показали когти. Злая кошка. И пролазим под забором. 1. И кошка посмотрела, где мышка. Нету мышки. Разозлилась кошка. Хорошо, подняли хвостик вверх. Подходим к ножкам. Потянулись. И круглой спинкой поднимаемся наверх. Поднимаемся, ручки вытягиваем вверх. И расслабление. И 1, 2. А теперь за головку взялись. И круг. 3, 4. И села кошечка. Мяу. Молодцы, давайте еще раз повторим. Все вместе. Давайте. Пошли. И 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6 и 7, 8. 1, 2, 3, 4. Лапки. 5, 6. Нырнули. 7, 8. Голова. Посмотрели вправо, влево. Разозлилась кошечка. Втянули живот. Хвостик вверх подняли. Еще все подняли вверх. Поднимаемся. Еще выше. И теперь расслабление. И 1, 2, 3, 4. И лапки, головки. И 5, 6. И прыгнула кошка. 7, 8. Молодцы. А теперь поставим ножки на ширину плеч и потянемся, как кошечка. Помним? Пошли. И плечиком тянемся. Ножки развели на ширину плеч, коленки согнули, положили лапки к себе на коленки и потянемся плечом. И вправо потянулись. 1, 2. В другую сторону. 3, 4. Еще раз. 1, 2, 3, 4. А теперь волна. 1, 2. В другую сторону. 3, 4. Когти покажем. 5, 6. И теперь спускается, как кошечка, коготочки чистит. 7, 8. Поднимается злая кошка. Не съела мышку и прогнулись. А теперь лизнула одну лапку и другую. Хвостиком повела. Молодцы. Ножку подсоединили. Теперь нарисуем круг ножкой. Делаем шаг вперед. И на этом все. Вы молодцы. Хорошо потрудились не только телом, но и душой. Мы с вами сделали еще один шаг навстречу крепкому здоровью и приблизились к тайнам движения кошек. Наблюдайте за животными, берите с них пример, ведь они живут и радуют нас. Занимайтесь вместе с нами.
Будьте добрыми, учитесь любить и уважать друг друга. Все роднее и дороже в этом мире. Доброта! И не забывайте присылать свои рисунки и фотографии к нам на страничку ВКонтакте «Пластика в природе». Ну, на сегодня все. С вами была я, Олеся Галькевич, и моя дружная пластичная команда. Пока!